Всем привет! 17 января 23 год. Вы на YouTube-канале Соскина Олега Игоревича. Обсудим следующие вопросы. Все больше мне пишут в разных комментариях, что Олег Игоревич, если так проанализировать события, которые трагические все время происходят в Украине, и как-то посмотреть на Зеленского, на его окружение, на его слуг народа, то такое впечатление, что Зеленский, такая фигура, которая притягивает к себе какие-то катаклизмы, неприятности, какие-то катастрофы, и целый ряд разных таких для людей нехороших всяких событий. И не только для людей, но и в целом даже для стран, и для государств в целом. Думаю, надо и приводятся примеры разные. Вы знаете, поехал в Германию, Меркель сознание потеряла, рядом с ней стоял. Поехал в Оман, султан Кабус, так сказать, ушел в мир иной. Хотя был до этого почти 50 лет правил. Я помню, с ним встречался, когда был советником Кучмы. Мы ездили тогда по странам Персидского залива. Был я в этой официальной делегации, потому что я был советником его штатным, а не как сейчас некоторые, как Арестович, позаштатный советник офиса. Слышите, позаштатный советник офиса. Это, конечно, точно, что все выродилось до уровня червей и мышей. Серьезный этот султан был. Жили мы там еще, Юрий Николаевич Пахомов тоже был в этой делегации. Такие серьезные люди были. Анатолий Корж, помощник Кучмы. Дима Табачник был еще тогда пресс-службой. Был начальником пресс-службы, когда Кучма был премьером. Такие были мы. Интересно. Евтухов был вице-премьер, Зленко был министр иностранных дел. Хорошая такая была команда, отличная была поездка, очень содержательная. В Саудовской Аравии были, в Кувейте, естественно, в Омане, Объединенных Арабских Эмиратах. Да, и такие серьезные программы тогда разрабатывались, выдвигались, встречи были, смотрины такие. Все кануло, как говорится, в лету. И Зеленский туда поехал с женой, Ермак же там был, потом, говорят, встреча же была там с Патрушевым на этом самолете, привез Медведчука Патрушева привезли, там дети, дочка, или кто там, дочка от первого брака Медведчука с зятем Рюминым, или как там его. Потом же там еще самолет разбился, помните, да? Украинской авиакомпании, там очень много погибло граждан Канады и так далее. До сих пор так ничего и не понятно. Иран отказывался, потом оказалось, что все-таки они его ракетой сбили, стражи революции. Помните, потом же еще был случай, когда он поехал во Францию, там потом чуть не сгорел полностью этот собор Парижской Богоматери. Там столько пришлось его спасать. Можно еще вспомнить, как Нетаньяху приехал с женой, она там, помните, ей дали хлеб-соль украинский, она его стала там в аэропорту крошить. Потом Нетаньяху убрали, но теперь он опять стал премьер-министром и сразу послал Украину подальше вместе с Зеленским. Уже, видно, выучил эти уроки, что с Зеленским дело нельзя иметь. И так нужно, таких много, наверное, случаев. Напишите мне, если еще какие-то случаи есть. Я, так сказать, знаю такое явление, изучал его, думаю, потом сейчас посмотрю, в самом деле. Да, есть такие, ведутся серьезные, есть и мистические трактаты соответствующие, есть научные объяснения, психологические и прочие. И серьезнейшим образом изучается уже очень-очень сотни лет такое явление, как люди-катастрофы. Люди черные ямы, люди рока, черных роковых событий.
Вот, что они, чтоб, как говорится, за что бы они ни брались, обязательно будет какая-то катастрофа, какие-то черные, ну, как бы, для целых стран наступают черные периоды в их жизни, когда они общаются с теми или другими лидерами там, или вождями, то потом с ними что-то тоже происходит. То есть, ну вот Зеленский, он очень похож. Он похож на такую вот фигуру. И можно много случаев. Ну, есть еще один очень символичный пример. Почему-то про него забыли, можно напомнить. Помните, да, очень, кстати, это повторяющиеся уже символы. Когда Зеленский проходил инаугурацию, то он отдал свое удостоверение президентское военному, и военный его эту с подушечки оно упало, он его уронил. Но это символ прямой, что Зеленский должен, так сказать, преждевременно покинуть пост президента в связи с какими-то военными событиями. Ну, пока так, кстати, вот мы и видим. Но уж больно кроваво это все происходит. Помните, да, когда Порошенко проходил инаугурацию, у него упал солдат почетного караула, потерял сознание, а он даже ему не помог, не поднял его, и тот парень так и лежал. Ну, плюс есть то, что было с Януковичем, помните, как на могиле Вечного огня, там ему, когда они с Медведевым стояли, ему в лицо венок прыгнул. Вот. Ну и что потом с ним стало, как он от яйца упал, в Ивано-Франковске памятник яйцу стоит. С Ющенко было тоже много всяких с Кучмой таких случаев. То есть это достаточно такая твердая символика, которая так или иначе потом имеет место в том или ином виде происходить. Вот. И тут произошло еще одно такое важное событие, можно его связать как раз вот с этими комментариями, которые мне пишут про Зеленского. Напишите еще, может, вспомните какие-то события, связанные с Зеленским, что потом происходило. Или визиты куда-то его, или еще что-либо. Ну, война, то, что Зеленский фактически такой трагедии, вообще даже представить себе. Я был советником, консультантом у двух президентов, считайте, у Ющенко, третьего, и у Мельченко мэра. И, ну, и еще много всяких постов имел. Ну, слава богу, более-менее, пока мы были, так у нас все было нормально. Такого дерьма вообще никогда даже предположить было нельзя. Вот. Мы очень много как бы тяжелейших задач решили. Одно демонтирование коммунистической партии, убрать ее от власти, что стоило. Ну вот смотрите, в связи с этим очень такое тоже знаковое событие. Оно развернулось 14-го, вот в связи с этой трагедией. Днепр это бывший Днепропетровск, это тоже очень символическое название. Вот в советской коммунистической Украине, собственно, в Киеве правили всегда два клана, две группы, вот даже в те времена. Это Донецкая группа и Днепропетровская группа. И они меняли друг друга периодически и боролись за власть все время. Если брать Донецкую группу, это Фокин, это Масол, хотя он родом из Чернигова. Фокин в Краматорске был, если не думаю, был директором Краматорского завода. А потом премьером, Масол был премьером тоже. Были у них их первые секретари, ну, Шелест был после войны, но был Хрущев, он был с Донбасса. Кстати, с Донбасса и нынешний патриарх почетный, это Филарет. Вот я все думаю, почему вдруг Епифаний решил, так сказать, служить, уже 2 раза он служил в Успенском соборе в Киево-Печерской лавре. Ну, его, конечно, охраняли там тысячи нацгвардейцев, СБУ и прочих вооруженных людей. А логичнее было бы, конечно, чтобы служил все-таки Филарет. Тем более он был и местоблюстителем Русской Православной Церкви после того, как Пимен ушел.
Он был, если я так помню, вот как раз это был развал Советского Союза. Он был затем руководителем церкви и в советские времена украинской митрополии. То есть, казалось бы, что он мог бы это, он в Печерской лавре был, служил, ну, не было Успенского собора, он, как известно, был разрушен, а его взорвали, кстати, коммунисты взорвали. Там целая история была, они его заминировали, фашисты знали, германские нацисты, что он заминирован, и послали туда президента Словакии, своего человечка. Но он знал, сколько он минут может находиться, он вышел и только немножко отошел, и собор взорвался. То есть там машинка была такая, кто-то крутанул этот рычажок, и взорвали они ее. Вот. Ну и собственно, Амельченко был инициатором этого величайшего проекта, и был восстановлен Успенский собор, необычайное событие, конечно, ну и Кучма тоже курировал этот вопрос. И Михайловский собор они восстановили, и Успенский, Амельченко на Подоле, церковь Пирогощи восстановил, Александр Амельченко. То есть уже тоже ушел. То есть вот серьезнейший после него, вот если спросить, а что Кличко сделал? Там Черновецкий хоть какие-то станции метро открыл, там даже Попов открыл. А что сделал Кличко, кроме вот этих фабрик дерьма, которыми заполнили Киев, которые теперь ничем не... Теперь он в Давосе кричит, что все висит на ниточке, все электричество, тепло, вода, канализация. Но это ж ты со своим Артуром Палатным, это ж вы все придумали, вот это бабло так зарабатывать. Слышишь, боксер, это ж ты все соорудил для катастрофы для Киева. Так вот, произошло, конечно, трагедия страшная, это Днепр, Днепропетровск, но оттуда кто был? То есть Днепропетровская группа, она даже была более мощная, чем Донецкая, потому что с нее был Щербицкий. Это фактически бессменный, после Шелеста, бессменный первый секретарь ЦК Компартии Украины. Он уже еле ходил, вообще уже не ходил. Его еле там водили, уже как Черненко Гришин водил. Уже даже на ступенечку не мог переступить. Он, кстати, очень всегда критично относился к Кравчуку и говорил, его нельзя дальше никуда пускать. Говорит, это очень, говорит, такой человек, что может таких дел натворить. Как в воду глядел. Ну, я могу по себе сказать, но это редкое существо было. Хотя, конечно, мертвых или ничего, или только хорошее, но много можно всякого рассказать, конечно. Вот. И здесь получается, то есть был Щербицкий с Днепра, но Брежнев был с Днепра. Потом, смотрите, Чебриков, глава КГБ, был с Днепра. Так или иначе, в Днепродзержинске, ну и в Днепродзержинске, собственно, был тоже Брежнев, учился Назарбаев, и там его, собственно, сделали, как говорится, из него, ну, кого-то, короче, сделали, что он потом поднялся до такого уровня, а он сделал Казахстан. Ну и украинцы подняли, конечно, потому что сотни тысяч украинцев поехали поднимать целину и сделали Казахстан сегодня вот таким более-менее модерным, современным государством. Ну, у Казахстана еще тоже все впереди, еще гражданская война, национальная война обязательно должна быть. Дальше, смотрите, получается, дальше Кучма с Днепропетровска, ну, сам он родом с Черниговской, как Мосол области, с этой, там, село такое какое-то, там, с Чайкино, там, вообще, оно там в лесах там находилось, маленькое такое поселение. Новгород-Северский район, сейчас его Путин ракетами обрабатывает. Черниговскую область и Новгород-Северский район. Бомбит Кучму он по полной программе. Пинчук оттуда, он родился в Киеве, потом родители его переехали в Днепропетровск, и там он учился. Коломойский из Днепропетровска, так? Ну, Юлия Владимировна, дорогая наша, Тимошенко, Лазаренко, Павел Иванович, премьер-министр, и должен был быть президентом, если бы его, так сказать, не укатали
соответственно. Вот. То есть это все Днепропетровск. Ну, наверное, никого не забыл, да? Ну, Балашов из Днепропетровска тоже все-таки. То есть получается что? Что все время эти две группы боролись. Плюс Днепропетровск же был всегда закрытый город. В нем Южмаш, закрытый завод, производящий ракеты. Горбулин, кстати, тоже руководил этими процессами. И вдруг такой просто ужасный, демонстративный, людоедский, человеконенавистнический, геноцидно-террористический удар по мирным людям. Ну, очень много погибших, вы знаете все данные. Детки там погибли, в общем, страх Божий. Страх Божий, конечно, ну, в Евангелии четко Иисус Христос сказал, что тот, кто обидит малых сих, тому будет хуже, чем в Содому и Гоморе. Ну, по идее, Путин, Шойгу, Герасимов, Муму этот, вот, плюс, ну, у него лицо дегенерата, так, если на него посмотреть, на это Герасимова, да и у этого же Суровикина тоже. Вот, всем показателям они уже, как говорится, лишние на этом празднике жизни, на этой танцплощадке, если читать по Евангелию. Ну, посмотрим. Бог долго терпит. Вот для чего-то. Что-то показывается. Поэтому вот это такое тяжелейшее событие, и оно наложилось, тут вдруг проявился Арестович. Арестович же не очень непростой человек, я вам говорил про это. Ну и мы с ним проводили вместе и с Балашовым ряд таких стримов и выступлений и прочее. Ну, умный, конечно, очень умный. И грамотный, и влиятельный, и главное, за ним стоят еще более влиятельные люди. Вот его поведение данного описания события, ну, в принципе, Арестович таких ошибок себе не позволяет. Вообще, профессионал такого уровня, разведчик и так далее, не позволяет себе такие вещи делать. Ну, просто непозволительно. То, что он сказал, что он утомленный был и прочее. То есть, Арестович совершил определенные действия, и он знал, что он делает. Он знал, я считаю, что это сознательное действие. Помните, перед этим он ходил с Гордоном, и они говорили о том, чтобы необходимо, что он пойдет в президенты. Помните? Потом они по кладбищу ходили, еще у него такая есть передача, тоже такая символическая. На кладбище все спокойненько, да? Среди верб, тополей и берез все культурненько и пристойненько, и решен там квартирный вопрос, да? Вот. И дальше очень интересным является это заявление, которое он подписал по собственному желанию. Заявление, конечно, просто балдежное. Вот, я вам его прочитаю. Он написал так, значит, керівнику Офісу Президента України Єрмаку АБ. І Єрмак, ви бачите, там буква, то вона виправлена, так? Тому що він по-іншому її трошки написав. От, заява. Прошу звільнити мене з посади радника Офісу, в дужках, поза штатом, за власним бажанням. Да, бажанням. Арестович, ну і підпис 17.01.23 рік. І виставив він це. Ну и теперь уже выступил пресс-секретарь этого самого Зеленского, что да, они его уволили. То есть он был вне штата, и он был советник офиса. Он не написал офиса президента, он просто написал советник офиса. То есть это пренебрежительная совершенно вообще по всем правилам форма заявление. То есть он вообще такое... Более того, он же тут должен был написать, ну, по всем, кто там, бюрократы меня, если что, поправят, там же пишется, кому? Керівнику, там полное название подразделения структурного. От кого? Такого-то, да, потом, ну, то-то, то-то. То есть оно само по себе написано так, знаете, как левой ногой. И это очень серьезное обозначение. Плюс он потом написал же, ну, он же умеет, Арестович, это делать, он поддерживает все время этот тренд.
и мейнстрим данный. И говорит, что вот когда он в прошлый раз уволился, через 1,5 месяца началась война. Но я могу сказать, что в прошлый раз, когда я приехал в Киев, а потом уехал, то там, меньше чем через неделю война началась. А второй раз, когда приехал, а потом в октябре уехал, сразу бомбардировки начались. Так что, Арестович, ты тут не сильно, как говорится, рассказываешь. Поэтому могут и другие кое-что рассказать. Так вот, но дело не в этом. Сейчас он написал, а вдруг мир будет. То есть, что сказал Гордону Арестович? Он пойдет в президенты. Что он сделал? Он создал классный пиар-повод, страшный, на страшном событии, и, так сказать, вышел с этого подразделения от Зеленского. И тут как бы два варианта может быть. Вариант первый. Это то, что он уже знает, и у него интуиция очень колоссальная, конечно, плюс, и информацию, видимо, он получил, что Зеленский, видимо, уже все. И завтра, 18-го, должен что-то сказать, какой-то ультиматум должен сделать этот, как он называется, бандит этот, кремлевский Путин. Видимо, он поставит какой-то ультиматум. Плюс якобы заказали уже в ближайшее время, уже придут эти переездные, эти мобильные крематории, чтобы сжигать эти трупы российских мобиков, которых будут, их уже убивают десятками тысяч. А поскольку начнется наступление, то надо их будет сжигать в этих крематориях, и Китай, Синьцзяпин для друга Пу эту задачу решил. Так что вы, матери там, которые в Сибири живете, вы приготовьтесь. Даже не получите тел своих, в Сибири, представляете, в Сибири гнать, потом как его везти, это сколько денег надо тратить лишних. Лучше Шойгу и Герасимов себе деньги с Суровикой на свою жену потратить, нефиг ему делать, эти гробы тащить в Сибирь. Они их там прямо сжигать будут на территории Украины там, или на оккупированных территориях. Потом пепел будут высылать, да и все. Вот это все, что от вашего ребеночка или мужа осталось, это тебе, сыночек, от твоего папы осталось. Вместо часов, и часы в придачу будут давать. И такую эту бутылочку с пеплом. Мобиков, гробиков. Мозгов нету, понимаете, рабы живут на том пространстве. 16% территории и такое рабское, абсолютно крепостническое сознание. Практически, конечно, это. Пить меньше надо. А какая водка без пива, да? Еще и закусывать, а они ж не закусывают. Так вот, смотрите, то есть вот это, и второй момент может быть, это то, что будут выборы досрочные, и Зеленский, Ермак сказал, что Зеленский пойдет второй раз президент. И уже как бы все готово, чтобы в этих процессах участвовал и Арестович. Он, собственно, уже про это заявил. А узнаваемость у него очень высокая. То есть он побьет и Порошенко, и Тимошенко, и Бойко, и кого хочешь. Вот, то есть готовятся какие-то события, и они очень близки, дорогие мои. А вас всегда, как украинцев, всегда как лохов держат, и будут лапшу на уши вешать, вы будете в это верить, и так далее, и так далее. Будут поднимать градус, будут вот такие страшные трагедии, как в Днепре, и прочее, прочее, прочее. Тут Великобритания какие-то там прислала там 14 танков, там еще 100 тысяч снарядов. Великобритания всегда в этом ценится. Вот даже Сунак пошел на это. Ему приказали эти лорды, что ты ж давай не выпендривайся, а то мы тебя посылкой в Индию к этому твоему тестю отправим. Вот такие вместе с женой, повезет она. Вот такие, дорогие мои мальчики, девочки, события. Такая байда разворачивается. Давайте будем наблюдать. Вы с Олегом Соскиным поддерживаете Олега Ильича. Спасибо всем, кто меня, так сказать, помнит и поднимает мне мой тонус творческий. И до новых встреч.